Вот иду по своему поселку. Вот так вот. По кругу. Свежий воздух. Леса, горы вокруг. Такие вот. Вот так вот. Вот где можно отдыхать. Много людей тут не бывает. Кому спокойный отдых хочется. Салам, брат. Вот и вид мимо проехал. Это наше средство передвижения. Вот так вот. Вот такая вот, не знаю, как видно будет. Ну, живую красиво.